И на сегодняшний день мы имеем то, что э, фактически подготовленная третья редакция Красной книги – это основа большинство видов – это виды степной зоны, которые находятся на, на грани исчезновения. заключение я хотел бы сказать, что на сегодняшний день нельзя построить рай в одном взятом отдельном государстве. И поэтому проблема степи, она не может быть решена отдельно от проблем, которые должны решать и решают соседи наши Российской Федерации и Республики Молдова. В связи с этим, действительно, вот такого рода проекты, они очень важны для понимания, для того, чтобы понимание, что такое степ, какое ее состояние и каким образом решать. И очень важно, кроме того, что мы знаем, что делать и как делать в законодательном плане, еще важно разработка новых механизмов управления степями. В заключение я хотел бы привести одну цитату. Это Ахим Шнейлер, заместитель генерального секретаря ОО, ООН и исполнительный директор программы ООН по окружающей среде, среде ЮНЕ. В прошлом забота о проблемах окружающей среды считалась роскошью. Сегодня она является необходимостью. Обстоятельства, которые осознали некоторые, но далеко не все архитекторы экономики. Дай Боже, чтобы у нас чем больше людей, архитекторов экономики, поняли важность охраны окружающей среды важность сохранения и возобновления степи. Благодарю за внимание.